Привет, дорогие друзья! С вами я, Поли Макси. Сегодня я снимаю видео про так называемое. Э -э, я знаю, сейчас чтобы было как-то. Я снимаю видео. Я снимаю видео про то. Ну, начало видео будет таким. Скажите, пожалуйста, друзья, у меня набралось на 5 пять подписчиков. Я хочу спросить вас, пожалуйста, друзья, напишите, пожалуйста, кто это? Напишите в комментах, например, там, это я подписался или подписалась, подписа, подписался на твой канал. Ну, но я хочу вас ну ладно давайте перейдем к моему видео опять же моя бабушка вступает в на наше видео да сегодня я хочу э, вам напомнить какие то у меня Мы, возможно, даже не читали спальня спальни. Вот. Страшилка мы не зачитали до конца. Спальня, лагерь, мертвая школа, браслет. Новая кукла также. Брошенная квартира тоже не до конца, и разборные сердца тоже не до конца. Я хочу сказать, э, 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 хочу вам сказать те, те которые у меня были не до конца. Я сниму новые видео, буду я прочитаю эти страшилки и э, э, до конца уже. Может у меня тут такой сайт? страшилок, страшных историй. Вот. А сейчас я прочитаю страшилку, которую вы даже, может быть, даже не, слу не слушали у меня. Итак, чтобы вам не было так страшно, э, музыка будет играть. Да. Итак. Давайте, спальня. Автор Green Day Fun. Э, это было 13 июня 2015 год. Это создали Стришелку 15.54. Тема Стришелки э, страшная история. Итак, пришло это буквально две недели назад. До сих пор не могу до конца дойти от произошедшего. Да, наверное, я не отойду никогда. Так вот, я никогда не любила спальню своих родителей. Она меня устрашала, казалась такой мрачной, и мне я себя плохо чувствовала, сразу болела голова. Только я в нее заходила и падало давление. Поэтому я старалась туда вообще не уходить. Перейдем, собственно, к истории. Мои родители уехали на дачу, когда хотят суеты и бла-бла-бла. Но я человек, любящий цивилизацию, осталась дома со, своей, со всеми удобствами. Я же в интернете, и искал хоть что-то интересное. Мое внимание отвлек отклё... мне книг шум. Я подумал, что... Я не понимала, что это и Стало мимо уши, Боже, я прочитать просто не могу. Давайте вот так вот буду делать, чтобы вы смотрели то, что я читаю. А не просто там на телефоне. Вот, пожалуйста. Вот эта штука. Давайте перейдем уже к истории. Бла-бла-бла. Так, не понимала, что это я пропускала его мимо уже на мысль, что это я снова дал Позже звук затих. Я нарвала себе чай и стала смотреть сериал. Опять этот звук. Но именно в этот момент я понимала, откуда. Спальни родители. Да, довольно примитивно, но, но все же. А, я аж перестала дышать из страха. Если вы видите что-то сзади на фоне, извините, пожалуйста, я потом, может быть, вырежу это видео, за да? Короче. Да. Так. Окей. Вечером я сделал. Момент я поднимала. <laughs> да, довольно таки примитивно, но все же. Я аж я перестал. Я аж перестала дышать сразу. Я действительно ужас. Я думала совершенно одна. У меня даже кота нет. Я встала и. Как же это было странно, на меня не похоже шла в сторону комнаты, из которой доносился звук. Я не хотела идти, но меня будто тянуло. Я остановилась возле закрытой двери и стала слушать звуки, правда, относились сюда. Но это было похоже на скрежет. Может, ск ск сколько кирпичей же я наложила реально. Мне безумно было страшно и в И, в и в то же время интересно. Я стала открывать дверь, но остановилась. В двери есть ставки стекла и из них. все не видно. Ничего не видно, но при... Через них отчетливо ничего не видно. К примеру, силуэт можно было рассмотреть, что он не получился. Силуэт был максимум в метре от двери. Он стоял неподвижно, он был похож на мужской, довольно таких крупного, высокого мужчину. Позже, он отошел что посел Видимо, он был также неподвижен на звук. Он был даже еще что-то в моей голове. Извините. Мне уже В голове будто что-то щелкнуло, и я, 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 резко отошла от двери. Быстро обулась и выбежала из квартиры, оставив в включенном свете или крышки приборы. Быстро нервно закрыла дверь и убежала в подруге. Она, к счастью, была дома. Я ей все рассказала и разыграла со страха. Боже, успокоившись, я звонила к родителям и попросила с приехать. Через час они были уже в городе. Я им все рассказала, и очень странно. Они мне, пов... они мне поверили, я согласилась зайти в квартиру, но я очень не хотела. И звука не ни шороха. Ничего необычного дома не было. Скоро мы собираемся переезжать с этого места. Ведь я даже не могу смотреть в сторону спальни. Конец. Так, извините, пожалуйста, то, что я перебивал как-то страшилку. Но напишите в комментариях. Я прошу вас написать в комментариях, кто подписался на мой канал. Четыре человека. Я потому что одного знаю уже. Да? Это, вот этот. Ну, короче, уважаемый человек Васил Шоу 33. Смех, пожалуйста, я прошу вас. Напишите в комментариях, кто это, кто это был. Ну, короче, я вас прошу я немного и написать в комментариях. Написать в комментариях, вот Написать в комментариях, была ли эта пишилка или нет. Пожалуйста, напишите. Ну а с вами была я, Поля Макси. Всем до новых встреч, всем пока.